Здравствуйте, уважаемые зрители! Давно уже не было видео новых на моем канале. Сегодня я вам решил снять, как бороться с скрипящими стеклами. Вот. Сейчас я вам примерно покажу, в чем дело. То есть у себя это уже я ликвидировал, но при опускании или поднимании стекла у вас будет такой вот скрип. В особенности это после зимы проявляется, потому что все резинки закисают. Ну, в общем, к делу, как это побороть, да очень просто. Это берется вот такое вот силиконовое масло. И вот все места, то есть по контуру, прорабатывает именно силиконом. Вот. Также, если у вас не пропадет этот скрип, вы можете делать вот так вот. То есть вы прорабатываете весь контур, стекло опускаете, поднимаете несколько раз, вот, и скрип должен уйти. То есть 99%, что он уйдет. Далее нужно будет просто помыть стекло снаружи и середины. Вот как-то так. Теперь о дребезжащих стеклах. Есть такое тоже на премьерах, не только на премьерах автомобилях, что само стекло, если оно не до конца опущено, сейчас я вам покажу, вот примерно на таком уровне, при закрытии двери, вот у меня слабо, но немного есть, то есть оно шевелится. Чтобы это убрать, также очень просто все делается. Вот этот проемчик плохо фокусируется, вот примерно вот сюда вот вкладывается кабель. То есть я туда ложил кабель от антенны, вот примерно такого сечения, и я обматывал черной изолентой, потому что у меня кабель был белый. Это на прежней премьере. Он прижимает эту резинку к стеклу, и стекло перестает это дрожание, в особенности, когда дверь закрывается, такой неприятный звук. Ну, в общем, как-то так. Пока это регламентная работа, она 100%, то есть силиконом промазать эти направляющие для стекла, она 100% не будет лишним. Так что всем удачного вождения вашей любимой премьеры. Всем до свидания.